Для успеха сельского хозяйства Кыргызстана очень важно выходить на мировые глобальные рынки. Да? Но для того, чтобы туда выйти, нам необходимо соответствовать всем международным стандартам. Для того, чтобы соответствовать международным стандартам, нам необходимо консолидировать в одну цепочку всех игроков рынка, начиная от поставщиков технологий, фермеров, заканчивая переработчиками и экспортерами, торговыми сетями, логистами и так далее. Всю эту цепочку надо правильно выстроить, и на каждом этапе важно соответствовать всем международным стандартам. И это возможно только при хорошей консолидации всех этих игроков. Действительно, это как работа на поле получилась, потому что представители разных ассоциаций, именно те, которые действительно непосредственно работают в сельском хозяйстве, они прям обсуждали свои проблемы, то есть непосредственно уже суть проблем мы услышали у участников. Мне очень понравилось мероприятие. Думаю, это очень полезно. Использование земельных ресурсов, ягоды считается самым маржинальным и высокодоходным, да, получается. Потом уже ниже идут фрукты, потом уже зерновые, технические культуры, да, идут. И в этом плане из-за того, что у нас земельные ресурсы в Кыргызстане слишком маленькие, то есть нужно, нужно больше смотреть на высокодоходные культуры, чтобы с гектара можно было зарабатывать более 3-5 миллионов сомов, да, например, за год. А потом уже эти остальные технические культуры для обеспечения продовольственной безопасности страны, да, грубо говоря. Да, вы знаете, по крайней мере для меня, для нашей организации это было очень важно, очень полезно, потому что мы выступаем партнером в этом проекте. Мы занимаемся именно по части обучения, тренинги для фермеров. Поэтому для нас узнать проблемы именно от первоисточника, как кластеры, предприниматели, переработчики, это было очень-очень замечательно, это было очень классно, очень большой объем информации мы получили сегодня. В нашей группе был руководитель кластера как раз-таки овощи и бахчевые, это и картофель. 2 кластера, поэтому мы узнали, в принципе, те же проблемы, которые были озвучены. Это проблемы, как касаемо и кредита, да, это доступ к кредитам, это водные ресурсы, это нехватка квалификации и знаний у фермеров. Поэтому вот это все для нас, именно как консалтинговых служб, было очень полезно.